Добрый день, с вами Даша и Катя Клэп. Мы будем сегодня разговаривать с вами о а Кате Клэп. Как вы думаете, какая Катя Клэп на самом деле? Ужасная, отточная, красивая, и умная. Первая, красивая. Вторая, ужасная. Третья, потрясающая. звезда. Пишите ответ. Так. Дальше опрос. Какая Катя Клоб по характеру? Строгая, хорошая, добрая. Первое, второе, третье. Так, теперь. Какой цвет больше всего любит Катя Клэр? Розовый, черный, красный. Три ответа. Кхм, пожалуйста, дальше другой вопрос. Ага. Какой цвет у... Как... Тут ты какой компьютер у, у Кати Клэр? Черный, белый, розовый. Три ответа в комментариях. Потом, что любит делать Катя Клэр? Гулять, целоваться, сидеть в Ютубе. Две ответы тоже. А, потом какие волосы у качкала? Черные, белые, розовые. Ответ в комментариях. А, угу. Так, дальше. Какие футболки любит качкала одевать? Крутые. Так себе мрачные. Потом угу. потрясающиеся три. Так. Как вы думаете, какой парад у Кати Клэр? Черный, розовый или красный? Ответ в комментариях. Так. Ага. Как вы думаете, у Кати Клаб компьютер? Да, нет, два, два ответа. Один, два. Один вопрос, два ответа в комментариях. Так. Чем бы сейчас еще заняться? Так, мы сделаем сейчас для вас паузу. Бывает же... Так, сейчас. Нет, хотя ладно. Так, давайте промотаемся назад. Эм. Привет, меня зовут... С вами Даша и Катя Клэп. Сегодня мы постараемся ответить на все ваши вопросы. Промотаем назад. Привет, с вами Даша. Сегодня мы постараемся... Ой, привет с вами. Даша и Катя Клапута. Сегодня постараемся смотреть на все ваши вопросы. Вопрос. Промотаем назад. Привет, с вами Катя Клэп и Даша. Сегодня мы постараемся ответить на ваши все вопросы. Промотаем назад. Возвращаемся в то же время. Ха-ха, это мы просто прикалывались с подругами. Так, о чем же мы? А, как думаете, Катя Клэп умная или не умная, или вообще тупая? Как вы думаете? Ответ в комментариях. Так, как думаете, у Кати Клэп есть домашнее животное? Да, нет, два, два ответа. Один из них правильный. Итак, -г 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 как думаете, Катя Клэп говорит на русском, испанском, английском, татарском? и так далее. Ответ в комментариях потом. Какая Катя Клэп? Она вообще бывает на самом деле, да или нет? Ответ в комментариях. Так, ага, что же нам угу. Давайте-ка мы с вами поприкалываемся, как мы сделаем это с подружками. Позвоним кому-нибудь. Так. Дружный бравый Неправильно Нейтральное примерно? Начинаю так. Давайте позвоним старушке. Все с корошки. Например, здесь. Сейчас тихо успокоились. Звоним. Сим. 静好？静下，静好？ Итак, мы позвонили. Странно, какая-то попалась. Но все-таки лучше, чем скукота. Так, сейчас удалю некоторые номера телефона. Так, мы сегодня займемся. Давайте я вам расскажу по... У меня вот такая вот стратка по русскому языку. Вот такая вот сейчас я вам... Скажу вам все мои оценки. 10 декабря, классная работа. Так, АВ прописываем упражнение 149, там 1-е склонение, 2 склонение, 3 склонение, там Домашка, 5 за все, потом 12 декабря, 5, а потом Домашняя работа тоже 5, потом 17 декабря, 5, Д 20 декабря, 5, Домашка, 5, 14 января, 5,

5 февраля 5, домашка потом 5, 11 февраля 5, домашка 5, 14 февраля 5, домашка 5 и 5. Итак, о чем же мы с вами поговорим? А это вообще кошмар. Мы вот просто сейчас тупо сижу, разговариваю сама с собой. А что мне еще стоит делать? Вот моя тетрадка по окружающему миру. Так. А вот мой дневник сейчас покажу вам. Он с какого класса? Первый по четвертый, потому что я сейчас в четвертом классе. Так, чтобы вам тут показать, вот мое окружение мой дневник. так вот. Чтобы вам еще показать, Вроде, что я уже показывала. А, вот мы подпилили. Сейчас я достану. Так, вот Сумка вот такая. А мой попугай, чешется, так что его нечего показывать. Да-да, ты у меня уже чирикаешь. вот так вот. А что бы нам еще этим заняться? Угу. Так. Это русский мультик. Мне надо делать уроки по математике. Так, неохота. Угу. Так, чем бы нам пока заняться? Сейчас уже 8 минут 5 секунд. А, а, -а, -а. а мы практически ничего не делали. Кстати, тоналка. <связано> так, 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 так. Может поесть вкусно? А, нет. Делаем кам. Вы знаете такую песню? Очень такая прикольная. Там в 90-х годов зато такая прикольная песня. Я никак не могу выкинуть из головы. Так, чем бы нам еще одинаться? Вот такая вот ручка маленькая. Хея, правда. Она уже не моя, она уже у сестренки, она моя. Она, наверное, была моя, когда был 20 век. Так, так, что же нам еще заняться? А, лучшее лекарство от М -м -м, как там кучности. Это смех. Давайте конечно, вам. А, иду, короче, я такая по улице, да, один раз, потом такой подходку мне, только Девушка, прошу, там пожалуйста, пожалуйста, что там написано. Я как говорю, бы... я... я не знаю, что там написано. Почему ты так читать, что, -то, что -то не умеешь. Я вот как говорю, бы... я умею читать, а как? А как вы что не умеете? Да я уже сто лет не умею читать, о а сам хотя еще уже гулять. Хожу, хожу. Представьте, вот, вот это вот сказать, это да вообще сейчас... Я вам еще что-нибудь. Так, сейчас бы вам еще что-нибудь показать. Так, что что что? <с <с Если ваша фамилия начинается на Х, оканчивается на И и содержит У, никто не подумает, что ваша фамилия Хэмингу. Так, что еще оно? Познакомилась с парнем. Через месяц решили жить вместе. Снимали квартиру, платили пополам. Через год я узнала, что квартира его. Так, чтобы нам еще... Она искренне думала, что достойно больше, но никак не могла определиться на сколько сантиметров. А, mm -hmm. um, uh -huh. ah, учительница заходит в класс и говорит, Вовочка, ты опять не сделал домашку? А um, говорит, я сделал домашку. Ну тогда, а, Вовочка, скажи-ка, сколько мне будет 2 плюс два? Вот дурак, ты что дел, дома делал? Я же вам задавала учить примера. Вот так вот и, Вовочка, кто у нас? Слушайте, не смотри телевизор, уже, наверное, года три. Новости читаю в, в инете. И только те которые мне хочется прочитать. Фильмы смотрю на дисках, да только те, что мне хочется посмотреть, читая книги, ибо они, ладно, не буду улыбаться в дебре. Так, с чем бы нам еще заняться? Так, ну давайте сейчас, когда будет 15 минут, мы закончим видео. Потому что уже делать нечего. Прокатик Лэп уже все давно затихло уже неохота говорить. Так. Ага. Что бы чем бы нам еще заняться? А, а слушайте, иду, короче, я с подружками желяда. подходит ей пацаны. Типа, Слышь, моля вот, ты че, ко мне подошло? Я вообще так к вам не подходила, а это вы ко мне Да ты чё? А мы подошли, значит, ты подошла. Ужас. Потом такие, мы говорим, вы чё, вы хорошо? Он говорит, да. А чё не видишь, А? Вообще не видишь, просто... Напросто делать нечего, чтобы нам еще заняться. Так, так, так. Ну чем бы нам еще заняться, скажите мне. Напишите в комментариях, чем бы нам заняться, и мы будем заниматься. А, кстати, кто сможет отгадать загадку? Сейчас такую я найду. Вот. Эту программу сейчас я вам я загадки. Так, по... тут ты подумать загадка. Я бываю выше дома и легко одной рукой поднимаю груз огромный. Кто скажите, я такой? А, так, напишите первым загадка, там и ответ. Дальше наша тетушка легла. Строчку по полю вела строчку в строчку, строчка в строчку будет платье вашей дочке. Это она да, да я прихожу с подарками, блешу огнями нарядные, забавные на Новый год, я главная что-то, что, -то, что -то. там, так. О боже, тому ну, сейчас 30 секунд закончим и все. Ну давайте тогда подходит наша промоция к концу. Я буду ждать ответов на все вопросы, которые я вам задала. Да, там, да, да, через несколько минут. Я скоро сниму новое видео. Пока-пока, только когда я погуляю. Ну ладно, пока-пока, жду вас. Пока. Я люблю вас.